Привет, с вами Ферби, и сейчас я буду говорить о Ксюше Кре, то есть о Ксюшеньке. Ксюша, ты самая лучшая девочка в мире, самая красивая. Я желаю тебе самых наилучших оценок, когда закончишь шестой класс. И чтобы ты как пташка пролетела в седьмой класс. Ты очень умная, красивая, повторяю же. Ты просто ангел-хранитель и ангел-спаситель. Ты меня поддерживала в трудные моменты, помогала, объясняла. Если мне надо было кого-то подождать или еще что-то, ты всегда была рядом со мной. Спасибо тебе за это, Ксюш. Я тебя очень сильно люблю. Я желаю тебе найти э, того человека в будущем, которого ты очень сильно полюбишь. Я не хочу уезжать в Англию из-за того, что тут ты и мои самые наилучшие друзья, особенно родственники. Спасибо тебе за все. Пока.